После применения шампуня и бальзама защита от солнца. Распыляю спрей на все полотно волос и наслаждаюсь этим парфюмерным цветочно-фруктовым ароматом. Спрей разглаживает и питает пряди, предотвращает от пересушивания и обеспечивает надежную термозащиту. Для создания идеальной укладки я воспользуюсь новым феном от Faberlic. Магнитная насадка концентратора позволяет менять направление воздушного потока, а 5 температурных режимов можно выбрать подходящий именно вам, в зависимости от качества и густоты волос. Система ионизации ухаживает за волосами, помогая сделать их более гладкими и блестящими. Профессиональный результат всего за несколько минут. Используйте спрей с UV-фильтром в течение дня для увлажнения волос и придания им великолепного аромата.